Добрый день, дорогие друзья. Я очень рад вас видеть. Все мы очень хорошо знаем, а вы лучше, чем кто-либо другой. Знаете, как тяжело достаются победы в современном спорте высоких достижений. Чего они стоят? Сколько труда нужно для этого приложить? Но вдвойне сложнее, когда спорт перемешивается с какими-то явно несвойственными и чуждыми спорту событиями, явлениями, сносными обстоятельствами с политикой или еще с чем-то, но в тяжелее, когда в стране, в данном случае в нашей стране, в этой связи складывается такая сложная общественная оценка, звучат самые разные, порой абсолютно противоположные мнения на этот счет. Это создает совсем тяжелые условия для достижения результата. Простите нас за то, что мы не смогли вас от этого оградить. Но у вас и у всех любителей спорта не должно быть никаких сомнений в том, что Россия всегда будет выступать, выступала и будет поддерживать идеи чистого спорта во всех смыслах и во всех отношениях. Чистого от допинга, чистого от наносных явлений, которые не свойственны спорту. Мы, конечно, очень переживаем за наших спортсменов, которым не удалось поехать на Олимпийские игры. Мы сделаем все для того, чтобы их поддержать. В то же время мы признавая свои собственные упущения, ошибки, невнимательные отношения к вещам, которые являются важными и ключевыми в современном спорте, очень рассчитываем на то, что и наши коллеги в международных спортивных организациях сделают все для того, чтобы эти организации, международные спортивные объединения, не превращались в департаменты государственных учреждений отдельных стран какими бы могущественными и важными эти государства на первый взгляд не казались. Мы очень рассчитываем на такое отношение к делу, на такое отношение к спорту, рассчитываем на их мужество. Мы понимаем, что современный спорт связан и со спонсорством, с рекламой, и со всем, что сопровождает крупные международные соревнования. Но если современный спорт, международный, олимпийское движение, утратят самую важную составляющую спорта, объединяющую народы и страны, то тогда все это просто потеряет смысл. И тогда призыв основателя современного олимпийского движения Пьера де Кубертена, лозунг о том, что спорт о спорт и мир, он просто утратит свой смысл. Мы будем делать все для того, чтобы этого не произошло. Будем работать и с международными организациями. Будем поддерживать, как я уже сказал, наших спортсменов, которые не смогли поехать на Олимпиаду. Для нас некоторые вещи являются действительно странными в этой связи, потому что вы знаете в отношении Многих из них было заявлено, что их не допускают по совокупности обстоятельств, не связанных с допингом. Тогда возникает вопрос, с чем мы боремся? С допингом или с чем-то другим? Мы бы хотели узнать, с чем. Мы исходим из того, что у нас состоится предметный разговор с нашими коллегами. Из международных организаций. Мы сможем со всем этим разобраться. Ну а вам я, безусловно, желаю удачи. Я э, хотел бы пожелать вам того, чтобы вы не думали ни о чем, что сопровождает подготовку к Олимпийским играм в последнее время. И не думали ни о чем таком, о чем я сейчас говорил. Сосредоточились на спортивной борьбе чтобы вы знали, что за вами, ну, как обычно, следят сотни тысяч, миллионы болельщиков, которые вас любят и надеются на вашу победу. Я искренне желаю вам этих побед и удачи. Всего вам доброго. Спасибо. А, ситуация действительно, я считаю, Беспрецедентное в спорте сейчас не только в российском, но и вообще в мировом. Никто такого не помнит. Я еду на свои третьи Олимпийские игры. И всегда это было место объединения с другими странами. Это был праздник. И это были только позитивные эмоции. Сейчас я бы сказала, что я ничего такого не испытываю. И я считаю, то, что случилось с нашими коллегами, которые не могут поехать на эти игры, это вопиющая несправедливость, и это нечестно. И я хочу сказать, что мы будем бороться, и мы будем делать все, что мы можем, для того, чтобы привести домой те медали, которые мы заслуживаем. И хочу, чтобы мы показали, чего мы действительно стоим. Спасибо. Во-первых, вам нужно сосредоточиться на результате и на победе. Все, что происходит вокруг спорта, и вокруг наших спортсменов не должно вас отвлекать. Вы это умеете делать. У нас много спортсменов ездит сейчас. И опытных, но очень много и молодых. Но все вы люди, которые привыкли и умеют бороться. Вот нужно собраться. И еще одно. Вот здесь тоже говорили сейчас, ребята кого-то не пустили, поэтому мы будем еще за кого-то. Вот у нас старая песня еще советских времен за себя и за того парня. Вот всегда об этом помните, и у вас все получится. Всего доброго вам, ребята.